Порядок аускультации сердца. Митральный клапан. Первая точка на верхушке сердца. Аортальный клапан. Вторая точка во втором междуреберье справа от грудины. Клапан легочной артерии. Третья точка во втором междуреберье слева от грудины. Трикуспидальный клапан. Четвертая точка на основе мечевидного отростка грудины. Пятая точка – точка Боткина-Эрба. Аортальный клапан в месте прикрепления третьего-четвертого ребра слева от грудины.